Вічір добрий у цій порі на телеканалі «Скіфія» Ми говоримо про найголовніші події політичного, економічного, соціального та культурного життя області. І сьогодні про все це ви дізнаєтесь від першої особи. Тож зустрічайте у нас в студії голова обласної державної адміністрації Андрій Путілов. Вечір добрий. Добрий вечір. Пане Андрію, я вас вітаю з призначенням. Дякую. Звичайно, напевне, зарано говорити про якісь перші дії, які встигли зробити. тим не менше, перші кроки ви починаєте робити. Можливо, варто говорити про ті основні напрямки, яких ви будете дотримуватися, і на які будете робити акценти. Основна задача, яка сьогодні стоїть передо мною, перед, перед головою обласної державної адміністрації, оборонноспособність. Херсонщины. Мы уже в четверг провели нараду прямо на границе, в Каланчаке, э, в Райдерш администрации собрали Раду обороны Херсонщины, где были прису... присутствовали все силовики, присутствовали военные, присутствовали главы Райдерш администрации где, были зада... где мы подняли все вопросы. Было их около восьми вопросов. Основная задача, насколько сегодня Херсонщина готова к любым, к любой ситуации, к любой... Любому ситуації собиті. Ну, якщо ви почали про обороноздатність області, то наскільки ем, небезпечна ситуація зараз на кордоні? Як ви її оцінюєте? Знаєте, паніки ніякого нет. Бойовий дух солдат знаходиться на високому рівні. Пограничники виконують свої задачі. Воєнне сьогодні чітко, у них чітке розуміння. где они находятся, какие надо задачи выполнять. Сегодня моя была задача провести аудит. Нельзя сказать, что я поехал на границу и решил все вопросы, все проблемы, которые сегодня стоят перед украинской армией, перед пограничниками. Сегодня основная у меня задача была увидеть своими глазами, пощупать, а где-то пройтись и посмотреть. И, и блин, залазил по окопам. Даже мне потом сделала служба безопасности замечание, что губернатор не должен был посещать границу. Это небезопасно. Я думаю, что сегодня не стоит задача, безопасно это или не безопасно. Это моя родина, это моя земля, Херсонщина. Я думаю, что даже несмотря на разные различные возможные угрозы, мы будем посещать границу и в районе Геническа, и в районе Колончака, в районе где мы были вчера, будем ездить постоянно, заниматься инспекцией. Если ты сам глазами своими не увидишь, то на слова верить нельзя. И в этом я был абсолютно убежден. Очень много проблем, мы проблемы будем решать. Одна из основных задач, я сегодня выступал перед предпринимателями Херсонской области и сказал, что с нашей стороны будет полностью зеленая улица предпринимателя. Мы постараемся создать инвестиционную привлекательность в нашем регионе. Ни один силовик, ни один, ну, ни один контролирующий орган не будет издеваться впредь над предпринимателями, бизнесом или промышленностью. Я сам в прошлом был промышленником, был предпринимателем, знаю, как нелегко быть. Предпринимателям. Я объяснил сидящим силовикам, сидящим, сидящим контролирующим структурам, что сегодня именно предприниматели являются работодателями их. Именно они сегодня платят зарплату чиновникам. Будет горячая линия губернатора, которые телефоны будут знать все жители Херсонской области мы создадим колл-центр и будем реагировать на все сигналы. Мои двери открыты для любого предпринимателя, для любого бизнесмена. А приоритет, прежде всего, выделяется тому, кто занимается производством. Сегодня мы будем опираться на промышленников. Но я также обратился и к предпринимателям с просьбой, давайте поможем армии. Ведь сегодня именно армия защищает наш тыл, именно армия защищает наши семьи, защищает наших детей. И именно... их подготовим, як ми їх к какому месту місцевому вклад будет зависеть і будущее Херсона, Херсонщини і України. Андрій Станиславович, от ви особисто побували на кордоні. Ви побували у військових частинах, і ви тепер знаєте, у чому найбільше є потреба у наших військових. Якщо ми звертаємося до підприємців допомогти, то ми напевне маємо говорити про якусь конкретну допомогу, що потрібно нашим воякам. Я бы буквально неделю. Мы сегодня проводим аудит. Аудит потребностей армии. У нас базируется несколько воинских частей. У нас есть пограничники. У нас есть вертолетчики. У нас есть масса задач, которые мы должны решать. Прежде всего, мы должны выстроить системную работу. Это не должно быть так, как бездонная бочка. Некая экономика Херсонщина и Украины не выдержит потребность, если она не будет подконтрольна сегодня. Поэтому сегодня я поставил перед военкомом, перед силовиками, Прежде всего поставил задачи и вопросы, какую помощь они получили за 8 месяцев 2014 года, куда эта помощь пошла точечно, какую, какая помощь им необходима. И сегодня мой зам, первый зам, сегодня он советник, подал документы на него как на зама с Юрием Соловей, инспектирует Херсонскую область. До обеда он работает в облдержадминистрации, после обеда выезжает в районы, также заезжает в воинские части проверяет боевой дух, боевой дух воинских частей, проверяет военкоматы. И вы знаете, у нас уже есть первые выводы. Вы позавчера он выехал в Береслав, увидел на райдерш администрации порванный украинский флаг, порванный украинский флаг. Во-вторых, глава райдерш администрации не знал, сколько человек мобилизовало жителей Береславского района. Человек полностью не владел обстановкой, не ориентируется в поставленных задачах, которые сегодня поставил президент. И мне было подано заявление. Де я вирішив звільнити даного неефективного державного чиновника. Ну я хочу поки відтермінувати кадрові питання. Давайте ми повернемося до тих е, пріоритетних напрямків напрямків, над якими ви будете працювати. От ви зустрілися із підприємцями. Я думаю, що вам було що послухати від них, оскільки їм і справді щодня доводиться стикатися із масою проблем. І ви знаєте, одна з найбільших проблем, про яку говорять найчастіше, і підприємці, і не тільки це корупція. Ви знаєте, попередньому голові обласної адміністрації ми також ставили таке запитання, як він планує боротися із корупцією, але на жаль. Таке ж саме запитання ставлю і вам. Як ви вважаєте, чи можна подолати корупцію? По-перше, корупцію будемо вижигати каленим железом. Я це пообіцяв сьогодні і перед силовиками, і перед контролюючими органами. Якщо ніхто кому знає, як здійснюються контролюючі органи над предпринимателями. Потому что сегодня во главе угла Петр Алексеевич Порошенко поставил вопрос, что прежде всего это предприниматель. А я бы даже сказал не предприниматель, а воинская. Я все-таки хочу ставить отдельную тему военного, военных. Сегодня на Херсонщине прежде всего приоритетная должна быть профессия военная. Военная должна быть почетная, военная должна звучать гордо. То есть сегодня любой мальчик, Должен, как мы, я в свое помню детство, когда мне было 15-16 лет, я мечтал стать военным. По каким-то причинам я им не стал. Уже не помню почему. Ну, мы, мы всегда мечтали стать военными. Вот у нас сегодня слово военный, офицер, каждый мальчик. Мы должны данную профессию поднять на высокий уровень, сделать так, чтобы, горди, чтобы семьи гордились своими сыновьями, которые военные. Что касается предпринимателей, сегодня предприниматель это основной работодатель, это тот человек, который платит налоги. И сегодня надо его поднять на тот уровень, чтобы чиновник сегодня и шел предпринимателю и помогал. При облдержадминистрации будет создано специальное управление, которое будет заниматься помощью предпринимателям. Фактически, если предприниматель захочет создавать новые рабочие места, Особенно в производстві буде закріплений конкретний чоловік, який буде за руку водіти по контролюючим структурам і буде отримувати дозволи. Наша задача масове створення нових робочих міст. Ну, ви зараз робите акцент на, під, на підприємцях, розумієте, ви маєте рацію, але Херсонщина завжди славилася, як сільськогосподарська область. Ви не забули про аграріїв? Вони зараз також у дуже важкому стані. А от ті, хто чиї знаходяться на кордоні із Автономною Республікою Крим. Ну вони навіть сьогодні позбавляються своїх земель через певні причини. Як можна підтримати сільгоспвиробників? І от щодо проблеми з рошенням, ми на перший рік б'ємось над цією проблемою. Як ви бачите вирішення цієї питання? Робота будемо системно, особливо будемо подобатися тему розширення на Херсонщині. Нам Бог дав максимальне количество сонячних днів. В в Херсонщина окружають велике количество води. Наші отцы, деды построили уникальную систему, систему расширения. Сегодня надо, надо систему возродить. Это слова. А теперь техническим языком. Сегодня существует проблема, что даже в этой системе существует коррупция. Даже в моем округе Белозерского района, где я избирался депутатом, некоторые сельхозпроизводители отказываются от воды. Цена воды настолько высока, что они не могут себе этого позволить. Почему это происходит? Во-первых, Существуют различные прогнозы по поводу приватизации этой системы. Хотели довести до банкротства полностью всю эту растительную систему, для того, чтобы потом какие-то предприниматели, назову это в кавычках, смогли у нас украть уникальную систему решения. Я противник этих вещей, потому что это собственность громады. Надо же, наша задача создать коммунальное предприятие, куда бы вошло сегодня 4 разрозненных предприятия. Ведь сегодня для того, чтобы получить воду в Белозерке, в Цирюпинске, или в Каховке, надо заключить ряд договоров. Во-первых, надо заключить договор с насосной Каховкой, которая качает воду. Во-вторых, надо заключить договор с каналом, по которому транспортируется вода. В-третьих, надо заключить еще договор с сельсоветом, по которому тоже течет иногда канал, который приватизирован, который встал на баланс, поставил на баланс сельсовет. И еще надо заключить договор с Облэнерго. То есть сегодня потребителю воды надо заключить четыре договора. С одной стороны, понимаете, насколько это все непрозрачно. С другой стороны, я сегодня имею факты, где чиновники, в чиновники погонах берут воду на бесплатной основе, не платя ни копейки. Это все ложится в конечном итоге на честных... На фермера. на фермера. На фермера, ложится. Поэтому у нас будет полностью прозрачно все это. Это будет взято под мой личный контроль. В 2015 год мы посвятим систему урожения на Херсонщине, где мы создадим сразу одно областное коммунальное предприятие, которое будет принадлежать громаде Херсонщины под гарантией, под гарантии громады будет получен банк, будет получен, под гарантией государства будет получен кредит, где мы, проведя, проведя аудит, полностью сделаем модернизацию данного предприятия, где будет заменены электроемкое, где будет заменено электроемкое оборудование, которое сегодня, энергоемкое оборудование, которое сегодня уже неэффективно при стоимости электроэнергии, где мы полностью поменяем э, трубы, которые уже изношены, большая утечка воды. Наша задача – систему решения, во-первых, сделать эффективной и с прозрачным уровнем цены, где будет четко понятная будет формула стоимость воды в Белозерке и стоимость воды в Каховке, где предприниматель будет, заключить договор, платить одну, один тариф, одну цену и заниматься сельским хозяйством. Это первый вопрос. Второй вопрос. Я буду стараться, чтобы брать эффективных фермеров, эффективных представителей людей, которые работают на земле. Сам их буду возить по выставкам, по конференциям. Если надо, это будет и Америка, и Европа, и Голландия. Если знаете... надо добрать мировой опыт, прежде всего, и внедрять его на Херсонщины. Наша задача Херсонщину сделать процветающим, ярким регионом. Ну, фермери в принципі знають, як робиться в Європі. Вони кажуть, що завжди каменем спотикання є недостатнє фінансування, і вони завжди просять, щоб держава надавала якісь певні пільги для фермерів я для аграріїв. Я проти всіх пільг на самом деле, до да, всіх пільг, тому що пільги це зло. Я в всьому. на самом деле, в Європі нету ніяких пільг в Європі. пільги даже не какая Вот давайте посмотрим, какая ситуация в общественном транспорте. Сегодня, с одной стороны, есть пильги для пенсионеров, а часто могут пенсионеры воспользоваться бесплатным общественным транспортом. Часто их берут водители маршруток с такси на бесплатной основе. А давайте посмотрим, сколько денег сегодня бюджет выделяет на эти пильги. А Может быть, мы точечно каждому пенсионеру дали бы 300 гривен, и пенсионер бы сам, бы, допустим, мог бы подумать, стоит ему ехать на на трамвае, может бы он купил бы лекарства так что я против всех пилик. а то что касается сельского хозяйства надо не мешать прежде всего правила в бизнеса у а меня бизнесмены и предприниматели многие поймут первое правило не мешать и второе правило честные правила игры которые мы сделаем на херсонской земле у нас абсолютно будет, во всем будет прозрачность и если те же предприниматели будут платить деньги в бюджет. А сегодня Петр Алексеевич Порошенко ставит вопрос о децентрализации власти. Мы будем прежде всего понимать, куда эти деньги идут: на школы, детские садики или больницы. Когда предприниматели налоги будут платить, понимая, что они платят налоги своему ребенку в детский садик или своей дочке в школу. Пане Андрію, ми почали говорити про деякі кадрові зміни, які ось ось я так розумію, відбудуться. Взагалі то цікаве ваше бачення кадрової політики. Ви бачите у серед нинішніх працівників обласної державної адміністрації тих людей, з якими ви згодні працювати? За яким принципом ви будете обирати цих людей? Я готов працювати з любим ефективним кризис-менеджером. Сьогодні ситуація, вопірок з одного сторони в раку ворот, з другої сторони. сегодня непростая ситуация и в экономике Украины, меняются рынки сбыта. Если раньше экспорт был ориентирован на Россию, то теперь надо искать новые рынки сбыта в Европе и в мире. Не проблема сегодня в моей команде, это команда молодых кризис-менеджеров, которых я привез со всех точек Украины. Это и Кировоград, Ивано-Франковск, Киев. И Черкассы, и другие регионы Украины. Моя задача привести в Херсон самых лучших, самых сильных. Это молодые ребята, которые фактически свои там, 35 лет сделали себя сами и сегодня готовы работать на авторитет и на, на Херсонщину. Сегодня для нас, Херсонщина, так пластилит. Мы хотим сделать тот город, тот регион, о котором мы мечтаем. Яркий зелений, уютний, теплий, де предприниматель будуть по главе угла, де пенсіонер будет получать достойную пенсію, де будуть работать заводи, підприємства і границя будуть на замке. Будемо допомагати армии. Що стосується голів районних адміністрацій, ви от вже навели приклад з власного невдоволення одним із голів районних адміністрацій, ви будете. Особисто зустрічатися з цими людьми, вести переговори, чи можливо будете робити висновки із тих результатів, з якими прийшли райони. Ну, наприклад, до цього часу. Кадри це основа всього. Ось тобто операція на нефіктивний кадровий на нефіктивний кадри. Тому, звісно, я лично встречаюсь з кожним, общаюсь і для мене сьогодні. Я обращаюсь ко всім телезрітелям, які смотять сьогодні канал. Приходите, готов общаться с каждым. Сегодня облдержадминистрации администрации нужны эффективные кризис-менеджеры. Это молодые, это могут быть молодые ребята, которые после студенческой скамьи, но ну, которые там получили 5-10 лет опыта производственного, жизненного, которых мы ждем. Главное, чтобы они были чистым сердцем, патриоты Украины и готовы, быть, готовы работать в команде, в команде Херсонской, именно в Херсонской команде, команде Херсонщины. Мы также ждем и людей, пожилого возраста, которые, у которых есть опыт, есть чем поделиться, которые готовы передать, поделиться опытом с молодежью. И самое главное, я же по второй профессии металлург, хотя у меня образование экономическое, есть такое понятие сплав, сплав молодости и мудрости. Сегодня наша задача, объединить все усилия и двигаться вперед. Самое главное — чистым сердцем, сердцем, совестью. И самое главное — профессионализм. Я привык разговаривать языком цифр, когда зачастую ко мне подходят люди и начинают э, перебирать пустыми, пустыми словами. Мне это, мне это просто не нравится. Поэтому я привык работать системно. Те, кто привык работать в таком режиме, как я, я всех жду у Балдыша администрации. Давайте Но работать, вас, возрождать, вас е... возрождать экономику Херсонщины. Ведь основа экономика, а дальше благополучие в наших семьях. У вас уже есть кандидатуры на посады ваших заступников. В какой термин мы узнаем имена этих людей? Понимаете, я под к этому вопросу подхожу очень аккуратно. Не имею права ошибиться. Не имею права ошибиться. Во-первых, это должны быть люди демократического выбора. Во-вторых, это люди должны быть с европейскими взглядом. В-третьих, это должны быть люди, уже, которые имеют определенный досвид. И зачастую это будет это будет очень интересное и неординарное решение. Одно хочу сказать. Система кум, брат, сват не работает абсолютно. Это абсолютно люди, которых я не знаю. Главное, чтобы они подходили как эффективные, опять же, я говорю, кризис-менеджеры, люди, которые знают, что такое ну, производство, знают, люди, которые знают, что такое энергосбережение, люди знают, что такое Как зробити як з діляти енеркозбереження в дітськам садіки, школі, больниця? Калюдя, ну, которо зараз підходити на до найболючого да. на, на питання для всіх херсонців. Ми от в кризовий час зараз живемо, зважаючи на ті події, що зараз розгортаються. Ми з острахом дивимося в майбутнє. Як ми будемо жити взимку, і знаєте, дуже багато людей хвилюються чи буде у нас тепло, чи буде у нас світло а, взимку. Знаете, я всегда э, говорю, есть такое, знаете, выражение, что мешает плохому танцору. Сами знаете, да? Так же самое тут с кризисом. Кризис он в головах. На самом деле, нам надо всем, прежде всего, не бояться кризиса. Сегодня у нас есть возможность сделать то, что мы должно были, должно, дав, давно должны были сделать. Сделать, Провести энергосберегающее мероприятие. Я сегодня присутствовал на первом совещании в области администрации, посвященном энергосбережению. Знаете, что самое интересное? Оказались в, лучшем, в лучшей ситуации те районы, где вообще нет газа. У них проблем нету никаких. Эти, эти люди ну, давно уже привыкли жить без газа. Они давно уже поставили в себе энергосберегающее оборудование, на аль, альтернативном топливе. На самом, на самом деле это немецкое оборудование. На самом деле это оборудование, которое отвечает всем европейским требованиям. А я вам хочу сказать, что в той же самой Польше, в Венгрии и Восточной Европе природный газ используется только для промышленного производства. А школы, садики, больницы отапливаются на альтернативных источниках энергии. Где-то это солнечная энергия, где-то это местные источники. То есть там у нас та же самая солома может стать источником э, энергии, которая сегодня есть вокруг, на, вокруг нас. Сегодня надо использовать новые технологии. И в ближайшее время мы поедем никуда-нибудь. А, есть такие села, как Новая Воронцовка, есть такие... Э, я сейчас тут как раз... У нас есть четыре района центра. Новая Воронцовка так долго Он... чекала, что им проведут а теперь выявляется, они казали, что они они казали самых наилучших. У нас есть Новая Воронцовка, Великая Лепетиха, Ивановка, нижне районы. Это те районы, где нет газа. И там есть достаточно... Было интересно, они сегодня, когда делали мне презентацию, они один момент не учли. Они, начали... они вообще не говорили, что у них проблемы. Они просто-напросто сказали, начали говорить о других абсолютно вопросах. Я говорю, у вас что, нет никаких проблем? Я еще не успел ознакомиться с ситуацией газификации области в каких районах. Они говорят, у нас газа просто нет, мы были вынуждены давно уже перейти на альтернативные источники топлива. Тогда я сразу сказал, мы едем все туда к вам. Оказывается, они уже внедрили, поставили несколько котельных, котельные немецкие. Самое, что интересно, без бюджетных денег эти котельные они построили за счет, как он сказал, спонсоров. За счет инвесторов, от тех же родителей и так далее. Я уверен, был жесткий народный контроль. Котельні вибирали саме ефективне. Це була достатньо недорога ціна. эти витягвазьме котельные як за пріоритет, як за основу. І будемо котельні як параллельно врізатися в інших районах города. Ну, дивіться, області. якщо наприклад у сільській місцевості, ну якщо альтернатива є, це пічне опалення, є такі будинки, де зберіглося. Як виживатимуть цієї зими жителі обласного центру? Тут багатоквартирних будинки, ну проблеми справді є. Ну, во-первых, мы говорим сегодня не только о замене котелен. Сегодня начну с того, мы, у нас будет полностью энергетический паспорт Херсонской области, который будет в себя включать паспорт каждого бюджетной организации, школы, детского садика, больницы и таким же образом и домов. Сегодня можно экономить электроэнергию, энергию, газ и газ не только за счет того, что мы меняем котельную, а за счет энергосберегающих мероприятий. Это утепление стен, утепление крыши, замена окон и так далее, и так далее. Надо двигаться научным путем. То есть, первоначально, когда мы строим дом, что мы делаем? Мы же не строим дом, а потом думаем, где будет кухня, где будет санузел, где будет спальня. Правильно? Получится что-то все не, неправильно. Поэтому вначале делается энергоаудит. Энергоаудит делается не на бумаге, для того, чтобы просто отмыть деньги. Энерго делается, аудит делается настоящий, эффективный, где четко прописываются формулы, где четко понятно, какие надо провести мероприятия. Иногда где-то деньги, которые внедряются на утепление стен, І на утеплення к криш за два-три роки окупаються. Може, сьогодні якраз у нас стоїть та ситуація, де ми повинні зробити те, що ми повинні були зробити ще п'ять лет назад. Ні ну, кризі. Крізіс сідав в головах. І на устанок хочеться все ж таки про приємне. Вже завтра Херсон відзначатиме черговий день народження. Херсонці, не зважаючи на ту ситуацію, все ж таки вирішили, що з Днем народження. Улюблене місто треба вітати. Я знаю, що е, за вашою ініціативою планується акція як подарунок до дня міста. Що це за акція? Розкажіть, будь ласка. Опять же, ми в своєю командою, Командою, яка приїхала в Херсон, і стали думати, що ми з місту на, на день города. Мы пришли к выводу, что сегодня надо отказаться от концертов на самом деле. Это неправильно, когда гибнут ребята, когда сегодня проливается кровь, в том числе и херсонская кровь молодых ребят. Это, ну, это абсолютно неправильно по отношению даже к родителям, к семьям погибших. Ну, я, считаю, я считаю, что если завтра в 11.30 на площади Сталинграда соберется 2000 херсонских деток в желто-блокидных футболках и споют гимн Украины, мы в гимн Украины, мы приглашаем все телеканалы. ICTV, пятый канал, все телеканалы Интер, один плюс один. Мы хотим, чтобы весь мир увидел, что Херсон и Херсонщина – это Украина. Что здесь живут те люди, которые выбрали для себя европейское направление. Мы любим Украину. Мы выросли здесь. И когда Путин увидит сюжет с Херсона, когда 2000 деток в желто футболках будут петь гимн Украины, если он перейдет границу, Крыма, Херсона, он будет воевать против этих деток. Так что это будет прежде всего гимн для 2000 детей. Я хочу именно отправить потом его Путину, президенту России, чтобы он понимал, что здесь Украина, и наши дети – это украинцы. Вы также выросли в Херсоне. Я думаю, что вам есть, что поважать этому месту в 236 день наручения. Я хочу прежде всего пожелать Херсону мирного неба. Возрождение этого прекрасного города, города моего детства. Я люблю этот город. И теперь задача всех нас сделать этот город счастливый, красивый, уютный и зеленый. Все в наших руках. Приглашаю всех для работы. Спасибо. Пане Андрію, я вам вдячна, що ви прийшли до нашої студії. Я бажаю вам успіху. У вас, в принципі, дуже правильні напрямки для роботи. Я бажаю, щоб все вдалося. Я нагадаю нашим глядачам, що це була програма від першої особи. І сьогодні ми спілкувались із головою обласної державної адміністрації. На студії був Андрій Путіло. На сьогодні це все. До наступної зустрічі.